Токио, 1 октября 2017 год. Татьяна Смирнова. Вашему вниманию будет представлен редкий новый жанр – поэзия, слова и музыки. Дорогие друзья, во время исполнения просим вас воздержаться от аплодисментов. День добрый. Я хочу сказать, что сейчас прозвучит одно из моих сочинений, которое называется «Легенды Бахчисарая». Ну, вам не надо рассказывать, Пушкин, Бахчисарайский фонтан, основы стало. И цикл состоит из нескольких пьес, и, пожалуй, впервые с такими небольшими вкраплениями поэзии Пушкина. Поэтому это слушается насквозь, с первой ноты, с первого слова до конца, без перерыва. Спасибо. Филей сидел, потупя взор, янтарь в устах его дымился, безмолвно раболепный двор вокруг хана грозного теснился. Недавно юная Мария узрела небеса чужие, все в ней пленяло тихий нрав, движения стройные, живые, и очи томно-голубые, природы милые дары она искусством украшала, она домашние пиры волшебной арфой оживляла. Thank you.
дворец угрюмый опустел, его двери опять оставил, с толпой татар в чужой предел, он злой навек опять направил. Тавриду возвратился хан, и в память горестной Марии воздвигнул мраморный фонтан в углу дворца уединенный. Мечтая о могучем даре,
того, кто русской стал судьбой. Стою я на Тверском бульваре, стою и говорю с собой. Блондинистый, почти белесый, в легендах ставший, как туман. О, Александр, ты был полеса, как я сегодня хулиган. Но эти милые забавы не затемнили образ твой, и в бронзе выкованной славы трясешь ты гордой головой. А я стою как пред причастием и говорю в ответ тебе: я умер бы сейчас от счастья, сподобленный такой судьбе. Но обреченный на гоненье, еще я долго буду петь, чтоб и мое степное пенье сумело бронзой прозвенеть. Закружилась листва золотая в розоватой воде на пруду, словно бабочек легкая стая замиранием летит на звезду. Я сегодня влюблен в этот вечер, близок сердцу желтеющий дол. Отрок ветер по самые плечи заголил на березке подол. И в душе, и в долине прохлада, синий сумрак, как стадо овец, за калиткою смолкшего сада прозвенит и замрет бубенец. Я еще никогда бережливо так не слышал разумную плоть. Хорошо бы, как ветками ива, опрокинуться в розовость вод. Хорошо бы, на сток улыбаясь, мордой месяца сено жевать. Где ты? Где моя тихая радость? Все любя, ничего не желать. Несказанное, синее, нежное. Тих мой край после бурь, после гроз. И душа моя, поле безбрежное, дышит запахом меда и роз. Я утих. Годы сделали дело, но того, что прошло, не кляну. Словно тройка коней оголтелая прокатилась во всю страну. Набыли кругом накопытели и пропали под дьявольский свист. А теперь в лесной обители даже слышно, как падает лист. Колокольчик ли, дальнее эхо ли, все спокойно впивает грудь. Стой, душа, мы с тобой проехали через бурный положенный путь. Разберемся во всем, что видели, что случилось, что сталось в стране. И простим, где нас горько обидели, по чужой и по нашей вине. Принимаю, что было и не было, только жаль, на 30-м году слишком мало я в юности требовал, забываясь в
кабацком чаду. Но ведь дуб молодой, не разжелудясь, так же гнется, как в поле трава. Эх ты, молодость, буйная молодость, золотая сорви голова. Кой ты, Русь моя родная, хаты в ризах образа, не видать конца и края, только синь сосет глаза. Как за Божий Богомолец я смотрю твои поля, а в низеньких околец звонно чахнут тополя. Пахнет яблоками, медом по церквам твой кроткий спас, и гудит за карагодом на лугах веселый пляс. Побегу по мятой стежке на привой зеленых лех, мне навстречу, как сережки, прозвенит девичий смех. Если крикнет рать святая, кинь ты, Русь, живи в раю, я скажу, не надо раю. Дай